Здравствуйте, перед собой вы видите ветрогенератор нового типа, разработанный испанской компанией Vortex Players. Основное отличие от других ветрогенераторов в том, что у него отсутствуют какие-либо лопасти, то есть он полностью цилиндрической формы. Вот данный цилиндр, он устанавливается на специальный гибкий стержень, и при попадании в него ветра идет образование вихря, эти начинают крутиться вокруг цилиндра, и цилиндр начинает вибрировать. За счет этих вибраций, то есть раскачивается корпус, и внутри идет взаимодействие магнитов, которые по корпусу прикреплены, и катушек, и вырабатывается за счет этого электроэнергия в дальнейшем. Очень простой принцип. Данный ветрогенератор экономичен по сравнению с другими также, то есть у него нет деталей, которые крутятся и так далее, то есть они не истощаются, и за счет этого идет до 80% экономии на замене и эксплуатации. Да. Спасибо. Получается, Квадрига, самое большое парусное судно в мире, является грузовым для перевозок. Всего макет это 2,5 метра в длину. Уже живая модель будет 100 раз больше, получается 250 метров. Является полностью экологически чистым, работает на неиссякаемом источнике энергии, это на ветре. С легкостью пересекает океан. Также на случай штиля он оборудован пропеллерами, которые работают на биотопливе, то не выделяет никаких отходов. Помимо Квадриги, такого же масштаба грузовых кораблей в мире всего насчитывается 12 штук. Но каждый такой корабль загрязняет атмосферу больше, чем все машины мира вместе взятые. Так что Квадрига это идеальный заменитель. Делают? Да, они производят их. Сейчас их активно тестируют, но это пока что прототипы у нас находятся. Здесь работает по обратному принципу ее. У нас есть катушка, находится она в зафиксированном состоянии. К ней, как видно на видео, привязывается вот этот огромный змей. Получается змей контролируемый, и когда он летает, он совершает в форме восьмерки такие движения. За счет этих движений катушка все время разматывается и наматывается снова. Из-за этого вращательного движения катушки образуется энергия, способна выделять до 400 кВт в час. Разработка студента, называется Бекон проект, получает электричество от ветра и от дождя. Капельки дождя получается, складываются на сетку, и за счет ветра остаются только негативные заряды, электроны остаются на сетке, и тем самым их движение создает ток, который будет в дальнейшем давать энергию. Получается, материалы летят, так как ветер со всех сторон дует в центр. И из-за этого, каждый раз, когда материал падает в радиус этого круга, она опять втягивается в центр. И за счет этого постоянно находится в движении.